тропах лежит, а уснувших машины с укробами, торопливых шагов, глубину отпечатав маршруты, возвращается жизнь к очагу муравьиными тропами, да заре облаков, пелену увенчав перфоратором. Это дом души разбит, это груз переселенцев, это старая пластинка однокомнатного сердца, это ноша почтальона, мне негаданность известий, это шорох патефона на царапинах созвездий. Что случалось не раз, все когда-нибудь снова исполнится. За окном зелень твоего продувного балкона, застилая от глаз все, что с нами и кушать помнится, кружит голову вас одного снегопада и дома. Это время повторения, утешение для героя, это сила притяжения и вселенского покоя. Это бисер струк в блокноте, старики по алфавиту, их когорта на исходе, цвет теряется из виду. Снег упал и лежит на усохших машинах с укробами, торопливых шагов в глубину отпечатав маршруты. Возвращается жизнь к очагу муравьиными трупами, а обещанное спокойствие ночи мудрости утром. Это голос одинокий, незабвенный, близкий, милый, это номер телефона, что стереть не хватит силы. Это кошки на балконах, запах скомканной полыни, это скорбная икона, упокой, прости, помилуй.